Не проверил номер двигателя при покупке авто – фатальная ошибка. В случае, если модель двигателя не совпадает с той, что вписано в ПТС, либо номер вовсе уничтожен механически, возникнут огромные проблемы при постановке автомобиля на учет. В случае, если по каким-то причинам двигатель все же менялся, модель его должна с точностью до буквы и цифры совпадать с той, что была вписана в ПТС. В таком случае проблем при постановке на учет не возникнет. А именно номер двигателя в такой ситуации роли играть не будет. В случае, если номер двигателя уничтожен коррозией, что вполне естественно для возрастных автомобилей, вам придется пройти процедуру криминалиста, который установит этот факт и внесет соответствующую запись в ваш ПТС.